Знаешь, есть такие вещи, которые в доме будто бы живут вместе с тобой. Не мебель и не посуда, а вот эти маленькие запасы, которые всегда держали на всякий случай. Баночка с сухими листочками, завернутыми в бумажку. Пачка, перевязанная ниткой, чтобы не рассыпалась. Пахнет чуть горьковато, травяно, и сразу вспоминается весна, мокрая земля, резиновые сапоги и вечная забота взрослых, чтобы никто не простыл. И ведь тогда простуда была не просто «ой, горлышко прихватило». Тогда простуда могла испортить всю неделю. В садик не поведешь, на работу не уйдешь спокойно. Ночью ребенок кашляет так, будто в груди у него маленькая гармошка, застряла и играет без остановки. А ты сидишь на кухне, свет маленький, чтобы никого не разбудить, и слушаешь этот кашель, как часы. И каждый раз думаешь, ну как же так? Только вчера все было нормально. Только вчера бегал, смеялся. И вот в такие ночи у людей всегда было что-то свое, домашнее. Кто-то грел молоко, кто-то ставил горчичники и ругался на запах, кто-то делал полоскание, кто-то растирал грудь, чем придется, лишь бы стало легче. А у некоторых, у многих, была одна трава, о которой говорили так, будто она умнее всех аптек вместе взятых. Про нее рассказывали тихо, уверенно, с таким видом, словно это семейная тайна. Но с ней же, между прочим, было и другое чувство. Любили, да, но и побаивались. Не потому что яд? Нет. А потому что любая сильная трава, если ее уважать не умеешь, может обидеться. У нас так говорили: трава, она помощник, но не игрушка. И это не пустые слова, это опыт. Потому что кто-то пил как чай каждый день месяцами, а потом начинались разговоры. Что-то мне тяжело, что-то не то. И тогда уже понимали, что не все, что натуральное, можно без меры. Я тебе сейчас расскажу не так, как в книжке, а как в жизни было, с подробностями, как на кухне разговаривали, как делали, как хранили, как спорили и почему одна и та же баночка в одном доме считалась спасением, а в другом к ней относились осторожно, будто к крепкому лекарству. Помню, как весной, когда снег уже сошел, но земля еще холодная, мы выходили во двор, и где-то у обочины, у насыпей, возле старых заборов начинали появляться желтые головки. Маленькие, но такие яркие, будто кто-то рассыпал по земле кусочки солнца. И смешно, листьев еще нет, а цветы уже есть. Вот тогда и говорили: «О, она пошла». И вот тут уже можно назвать ее по-настоящему, потому что ты, наверное, догадался. Это мать и мачеха. Название у нее такое, что даже объяснять приятно. Лист у нее с двух сторон разный. Сверху он гладкий, прохладный, как будто строгий, чужой. А снизу мягкий, теплый, чуть пушистый, как ладонь, которой тебя в детстве по голове гладили. Поэтому и говорили: одна сторона я мачеха, другая — мать. И в этом названии есть все. И ласка, и осторожность, вроде бы простая травка, а уже намекает: обращайся с умом. И любили ее именно за кашель и за горло. Говорили: она снимает соднение, она смягчает, с ней легче откашляться. Особенно, когда кашель сухой, царапающий, когда в груди будто пыль и никак не выходит. Тогда ведь многие мучились. Отопление, печки, сухой воздух, курили вокруг. Зимой форточки редко открывали, потому что сквозняк. А сквозняк в СССР считался почти преступлением, особенно если в доме дети. Вот и получалось: нос заложен, горло першит, кашель цепляется, и все по кругу. Самое главное было не просто заварить траву, а сделать это по-человечески. У каждой хозяйки был свой способ, но общий смысл один. Берешь сухие листья или смесь листьев и цветов, заливаешь горячей водой, даешь постоять, чтобы вышло то самое мягкое. Это ведь не компот. Тут важно не кипятить бесконечно, как некоторые любили, думая, чем дольше кипит, тем сильнее. Нет, с травами так не всегда. Чаще делали настой. Простая кружка, стакан, эмалированная кружка. Что было? Кипяток. Насыпали щепотку или ложку. Кто-то говорил столовую, кто-то чайную. И вот тут начинались вечные кухонные разговоры, потому что у одной столовая с горкой, у другой почти без ничего. Поэтому старшие обычно учили так:
Не надо сыпать, как на суп. Трава должна работать мягко. Залили, накрыли блюдцем, полотенцем и оставили минут на 15-20. Потом процеживали через марлю или через ситечко. И запах такой. Не сладкий, нет. Скорее теплый, травяной, будто в огороде стоишь. Если хотели отвар, делали иначе. На маленьком огне, чтобы едва-едва. Не чтобы бурлило и брызгало, а чтобы тихо, спокойно. И тоже не часами. Потому что наша мать и мачеха, она про обволакивать, а не про обжечь. После отвара обычно давали чуть остыть, процеживали и уже потом пили. И пили не как чай литрами. Пили понемногу теплым, иногда с медом, если был, иногда с вареньем. Помнишь, как варенье в чай ложкой? Не потому что вкусно, а потому что горло так легче переносит. И еще была хитрость — не пить залпом, а маленькими глотками задерживая во рту, чтобы горло поймало эту мягкость. И после этого старались хотя бы минут 10 не бегать по квартире с открытым ртом, не пить холодную воду, не выходить на балкон. Потому что смысл тогда теряется. Еще делали полоскание, особенно если горло красное. Дерет, но тут тоже без фанатизма. Теплым, не горячим. Потому что горячее горло раздражает еще сильнее. И опять же, наши бабушки любили повторять: «Не лечи горло ожогом». Иногда мать и мачеху смешивали с другими травами. С липой, например, с ромашкой, с чабрецом, с тем, что было доступно. Но тут уже каждый дом жил по-своему. У одной хозяйки травы лежали по баночкам, аккуратно подписано, а у другой все в одном мешочке, и она так и говорила: «Вот грудной сбор». И ведь работала у многих, потому что там был смысл: тепло, питье, покой, влажность, тишина. А трава как помощник. И вот тут самое интересное. Почему ее любили? Понятно. А чего же боялись? Боялись, во-первых, меры, потому что мать и мачеха — трава не для постоянного чаепития. Она все-таки лекарственная. И современные знания только усилили эту осторожность. Сейчас говорят так: использовать короткими курсами, не делать из нее привычку каждый день вместо чая, не пить неделями и месяцами. Потому что в некоторых лекарственных растениях и в мать и мачехе тоже могут быть вещества, которые при слишком частом и долгом употреблении дают лишнюю нагрузку на печень. Не у всех и не всегда, но риск такой обсуждают, и разумная осторожность тут очень к месту. Поэтому логика простая, человеческая. Есть кашель, есть простуда, горло саднит, можно сделать курс на несколько дней, максимум на короткий промежуток, чтобы помочь пережить острый момент. Стало легче, не надо продолжать на всякий случай. Организм не любит, когда его бесконечно подталкивают, даже травами. Еще боялись того, где она собрана. Потому что трава, которая растет у дороги, возле гаражей, у железки, возле заводских мест, может тянуть в себя все подряд. Тогда об этом не говорили умными словами, но понимали простым: не рви у трассы, не бери там, где пыль. И правильно понимали: лучше собрать в чистом месте, подальше от выхлопов, от грязи, и обязательно хорошо высушить. Не на батарее так, чтобы она сгорела, а в тени, на бумаге, чтобы воздух ходил. И хранить не в сырости, потому что сырость — враг любой заготовки. Боялись и аллергии, потому что даже самая добрая трава может не подойти конкретному человеку. У кого-то начинает першить сильнее, у кого-то появляются неприятные ощущения, у кого-то сыпь. Тогда сразу прекращали и говорили: «Значит, не твое». И это тоже важное правило. Если после любой травы стало хуже, не надо героизма. Отдельно, и это я скажу особенно мягко, но честно, есть состояние, когда с такими травами лучше не экспериментировать. Беременность, кормление, серьезные проблемы с печенью, маленькие дети, особенно совсем малыши. Там вообще любой домашний сбор должен быть с умом и с советом врача, потому что ребенок не маленький, взрослый. А беременность — не время проверять, что «у меня всегда так делали». Это я говорю не для страха, а для спокойствия. Лучше лишний раз уточнить, чем потом переживать. А теперь я расскажу одну бытовую сцену, чтобы ты понял, как это было по-настоящему. Кухня. Вечер. Радио бормочет. Кто-то хлопает дверцей шкафа. На плите кастрюлька,
потому что на ночь надо, чтобы было. И вот уже заваривают траву. Не потому что модно, а потому что тревожно. Ребенок кашляет в комнате, и маме кажется, что этот кашель у него прямо из пяток идет. И бабушка рядом, спокойная, уверенная. Она не суетится, она делает все медленно, наливает кипяток, накрывает, ждет и говорит: «Пусть постоит, трава должна отдать». Потом пробует, чтобы не обжечь. Садится рядом и говорит: «Пей маленькими». И главное, не сама трава, а вот это ощущение. Тебя не бросили, тебя лечат, о тебе заботятся. Это тоже лечит, как не смешно. И еще один важный нюанс, который многие забывают, а тогда знали интуитивно. Если кашель сильный, особенно если температура высокая, если есть одышка, если боль в груди, если мокрота странная, если человек прям валится, там травой одной не отделаться. Тогда уже шли к врачу, вызывали, слушали легкие, делали уколы. Кто-то получал антибиотики, кто-то другое лечение. И мать и мачеха могла быть только как теплое питье для горла, как поддержка, но не как единственная надежда. И это очень взрослый подход, хотя нам кажется, что раньше все лечились только травой. Нет, по-разному было. Просто трава была рядом, потому что доступна. Иногда мать и мачеху любили еще и за голос. Особенно учительницы, продавщицы, кто много говорил. Если с утра чувствуешь, что горло как наждак, саднит, голос сиплый, то теплый настой помогал смягчить ощущения. Но опять же, коротко. Не живу на ней, а помогла — спасибо. Еще у нее была такая репутация. Она вытягивает мокроту. И люди по-разному это чувствовали. Кто-то говорил: после нее легче откашлялся. Кто-то говорил: мне как будто в горле легче, но кашель остается. И тут важно понимать простую вещь. Кашель — это не враг сам по себе. Это способ организма очистить дыхательные пути. Иногда надо не убрать кашель, а помочь сделать его мягче и продуктивнее. Вот поэтому мать и мачеха и была любимицей. Она не столько глушила, сколько успокаивала и смягчала. Но я снова вернусь к страху и ограничениям, потому что ты просил современные моменты, а это важно. Если говорить по-человечески, без умных терминов, то современные ограничения сводятся к 3 правилам. Первое. Не пей долго. Короткий курс, когда остро нужно, и стоп, как стало легче. Второе. Не делай это привычкой, даже если вкус нравится, даже если мне кажется, мне полезно. Третье. Не всем можно. Есть люди, которым лучше подобрать другое теплое питье, более нейтральное, или вообще лечить кашель по другой схеме. И еще есть 4, очень житейское. Если ты пьешь траву, а улучшения нет, и особенно если становится хуже, значит, пора менять план. Не ждать, пока травка накопится. Простуда и кашель иногда требуют совсем других шагов. А теперь расскажу, почему вокруг нее было столько уважения, будто она сильная. Потому что мать и мачеха — это не просто зеленое. Это растение, которое веками связывали именно с кашлем. Даже само ее научное название, если тебе когда-нибудь попадется, намекает на кашель. И люди это чувствовали не потому, что читали, а потому что реально видели, кому-то помогает. И вот из этого опыта и выросла ее популярность. При этом у нее есть особенность. Люди часто путают, что именно собирать. Кто-то собирал цветы ранней весной, кто-то ждал листья, кто-то делал и так, и так. Но чаще в быту ценили именно листья, потому что они крупнее, их проще сушить, и они давали более мягкий настой. Цветы тоже использовали, но реже и чаще в смесях, и хранили ее всегда аккуратно. Потому что если она отсыреет, запах меняется, появляется затхлость, и все уже не то. Тогда говорили: выкидывай, не жалей, не дай бог плесень. И это, кстати, тоже очень современное правило. Плесень в траве — это не шутки. Еще я помню, как некоторые лечили так. Заваривали очень крепко, а потом жаловались, что горько и желудок реагирует. Ну, конечно, реагирует, если ты сделал из травы наказание. Поэтому старшие всегда говорили: не надо крепко, надо правильно. И правильность там была простая. Теплая, умеренная, несколько раз в день небольшими порциями. И не на голодный желудок, если ты чувствительный. И вот еще деталь.
Вроде бы мелочь, но для удержания внимания она важная, потому что в жизни такие мелочи и запоминаются. Мать и мачеху часто давали не в одиночку, а вместе с режимом. Ляг, укройся. Ноги в тепло. В комнате не делай баню, но и не суши воздух. Кто-то ставил миску с водой возле батареи, кто-то вешал мокрое полотенце, чтобы дышать легче. И вот когда все это вместе, тогда и результат ощущался сильнее. А если ты выпил траву, а потом пошел курить на балкон в мороз, ну что ты хочешь, правда? И я еще скажу такую вещь, которую бабушки говорили полушутя, но там смысл есть. Трава любит тишину. То есть, когда ты лечишься, не надо одновременно ругаться, бегать, нервничать, по 100 раз вставать. Ляг, успокойся, дай телу сделать свою работу. И тогда любое теплое питье, хоть мать и мачеха, хоть липа, будет как поддержка. Теперь представь, что ты рассказываешь это своей аудитории. Женщины, которые помнят те времена, сразу узнают интонацию. Они вспомнят, как сушили травы на газетах, как банки подписывали, как прятали дефицитные лекарства на черный день, а травы были рядом всегда, потому что их можно было заготовить самой. И тут можно мягко подчеркнуть: ну да, это часть культуры заботы. Но сегодня мы знаем больше про ограничения, и это не отменяет траву, просто добавляет уважения. Можно даже сказать так, по-бабушкиному. Раньше мы многого не знали, но меру все равно чувствовали. 30 лет. А сейчас знаний больше, и меру держать еще важнее. И под конец я хочу оставить ощущение не страха, а спокойной ясности. Мать и мачеха от кашля — это теплая мягкая помощница для горла и сухого раздражающего кашля. Такая старая домашняя привычка, которая многим действительно давала облегчение. Но это не напиток на каждый день и не трава на месяцы, а вещь, которую лучше использовать коротко, по делу и особенно осторожно, если есть беременность, маленькие дети или проблемы со здоровьем, где лишняя нагрузка ни к чему. И вот скажи честно, сколько раз мы все попадали в одну и ту же ловушку? Что-то помогло однажды, и мы начинаем думать, что можно так всегда, без остановки, без меры. А ведь даже самые добрые домашние средства требуют одного простого слова, которое бабушки знали лучше всех — уважение. Ты это уважение к травам чувствуешь или хочется просто быстро заглушить кашель любой ценой?